О, кошелек! Всем хай! Сегодня вторая часть троллинга с кошельком. Ну да, здесь мы, типа, теперь здесь не... Здесь доллар. С вами серьезный и Позитив. Серьезный позитив. Это я серьезный, а он позитив. Да. Здесь вместо простых 500 купюр теперь здесь будут Доллары. Евро. Ну, типа. Или доллары, если Это доллары, мне кажется. А, нет, доллары по-другому. Короче, не будем выяснять отношения. Это евро. 100 евро. Здесь у нас еще есть по 50 рублей. И угадайте, что мы сегодня будем делать. Троллить. Самая тупая моя. Самый тупой вопрос, когда уже сказал тебе троллинг. И, ребят, когда мы еще лазили вам, ну, вчера. Да, хотите, мы вам покажем, короче, а забор повис. Это мы, короче, его. Вчера, короче, после съемок мы с оператором и с нашим другом Данилой начали лазить. Да, начали вот так вот лазить, ну, оттуда сначала, потом забор, короче, повисли на нем и что-то на тачку не попал. Забор не выдержал 3 человек. Ладно, начнем. Давайте мы сейчас поставим на паузу и найдем подходящее место, где начнем снимать. Через раз, два, три. И, дорогие друзья, мы продолжаем. Я уже положил кошелек и смотрим на реакцию людей. Сейчас. Вот она лежит. Сорян. Тетка плохо отреагировала. Смотрим. И идут еще 2 человека. Один даже не заметил. Чмо болотное. Короче, у нас с Данилом случилось здесь небольшие разногласия. И смотрим. И давайте подходим и говорим, что вы соучастник. Здравствуйте, вы участвовали, короче, в шоу, это был розыгрыш в кошельке на настоящий день. Все, спасибо. Все. И первый человек был разыгран. Что тебе надо? Да, далее. Ладно, идем искать дальше. И, короче, мы продолжим, когда я найду людей. И ставим на паузу, смотрим. Ребята, я передумал, я буду так не в стиле с вами разговаривать. Короче, у нас с Данилом случились небольшие разногласия из-за одной фигни. И, короче, мы поссорились. Ну как поссорились? Я на него немного обиделся. Потому что, короче, за нами шли пацаны такие, которые, ну, подростки, там лет 18-19. Ну вот. Они, Дэн за них, типа, он подумал, что они за нами бегать будут, и начал себя вести как придурок. Я сказала, Дэн, пойдем, он сказал, ладно. Я, короче, он сказал, ну ладно, понятно, я пошел. Потом он приходит, типа, начинает говорить, типа, что ты ушел и так далее. Короче, так себе. Дальше мы идем, я не знаю, прохожу возле Победы. Вот прямо возле меня тут очень много людей. Я могу с ними их разыграть, но есть минусы и плюсы. Так, ладно, сейчас пойду и заверну. Может, там кого найду. А на паузе я хотел с вами писать, хочу просто поговорить, поделиться, понимаете? Здрасте. У меня рука замерзла. Подожди. Эх, блядь. Собака. Хотя можно вот так сделать. О, рука замерзла очень сильно. Идем. И все дальше идем.
все-таки давайте я поставлю на паузу и я включу обратно, когда найду людей. И давайте пауза будет на этот красивый, замечательный забор. О, да. Короче, ребята, на улице уже стало почти темно и никого нет. Да. И мне кажется, теперь канал я буду вести отдельно. Потому что эта плюшка по имени Данил или Данила на меня обиделся. Ну, я не буду рассказывать, что обиделся. Короче, скажу одно. Завтра, надеюсь, выйдет какой-нибудь ролик. Ну, подлиннее этого. Ух ты, это нормально вышло. Ну ладно, короче. Что хочу сказать. Мы развели мы сегодня счет по человекам. Да, всего одного. Завтра я постараюсь сделать пародию на целых 2 персонажа. Если мы с Данилом не помиримся, то он на одного и я на одного. В итоге будет 2. А если нет, то я буду делать 1 на 2. Постараюсь. Секрет на каких, пародия на кого. Короче, знаете, главное, то, что это будет пародия. И завтра еще будет 3-я часть троллинга кошельком. Может, я это буду делать утром, а утром все везде. И ху-ху-ху. Короче, ребята, главное, чтобы вот эта плюха Данил со мной победил. Я на него зла, конечно, не очень сильно держу. Ну, бомбит. Бомбит нормально. А бомбит потому что, когда идет запись, ну, то есть мы снимаем, договорились, мы с ним еще до создания канала договорились, когда мы снимаем, бурдой не заниматься, просто на съемках. Да. И, короче, походу буду один. Ладно, короче, завтра или послезавтра все разъяснится. А с вами был я. Как там? Позитив. Серьезно на меня обиделся. Ой, серьезный. Ладно, короче. Уже темно. Одновременно холодно. Завтра увидимся. Вот, конечно, для вас. Нет, для вас тоже будет завтра. Пока.